Ну, в общем, как говорится, мы в дни рождения обычные тоже, поэтому так и получается. Я с судьбой не спорила до поры, покорялась истово, следом шла, не точила с умыслом топоры, и колчан без дела жил, и стрела. Я мечтала в мир, где звенят ветра, где фонтаны звезд и душа струной. Я ждала, когда же придет пора, и отпустит боль, и остынет зной. Но однажды вырвалась из узды, не терпеть, не ждать не хватило сил. И в слепую даль, от пустой вражды, от всего, что Вельзевул породил, я бежала день, а потом и ночь, чтоб не слышать вовсе его речей, поскорей, подальше, навеки прочь, лишь туда, где песню журчит ручей, где так свеж и светил небес эфир, а над спелым цветом гудит пчела, где затвор не щелкнет, и конвоир не иссушит сердце мое дотла. Как сияют просенью васильки, и хлебов стоит золотая рать, чтобы снова в клетку, да васильки никогда подобному не бывать. И еще одно. Мне пора домой, мне давно пора, где маячит тополь среди двора, где смерть не властна над толщей лет, где над домом отчим сияет свет, где черешен вкус и зимою ноль, где родное все поперек и вдоль. На судьбу не жалуюсь, не кляну, что не там встречаю опять весну, что порой вслепую вращаю ось, что из праха отчим поныне брось, что давно не четок мой легкий след у могил друзей, тех, которых нет. Мне пора туда, где заросший сад, где любой восход и румян, и свят, где июль тяжел от своих плодов, где любовью пахнет и дол, и кров, где луна кивает в проем окна. Не моя вина, не моя вина. Алексей, я ворошу вас.